Приветствую всех гостей и подписчиков моего канала. Девочки, по вашим многочисленным просьбам делаю сегодня расклад на ближайшие 2-3 дня. Уж действительно очень хорошо он выдает информацию, да? Вот этот расклад, скороговорка, цыганский расклад. Очень старинный расклад, кстати, девочки. Вот. Поэтому давайте сделаем. Я делала, уже прошло 3 дня. Давайте еще сделаем. Причем же действительно может очень интересная информация выстреливать. Что-то такое, что для вас, возможно, сейчас очень и очень важно. Так что настраивайтесь, пожалуйста, мои дорогие. Вы дама червовая у меня. Посмотрим, что произойдет в ближайшие 2-3 дня. Итак, давайте начинать. Сейчас, через час, что было, что будет, на дороге, на пороге, к вечерочку, на всю ночку. Чем дело кончится, чем сердце успокоится, всему конец положит. И карта подсказки. Ну что, давайте смотреть. Сейчас. Карта вашего интереса, карта вашей семьи, карта ваших родных и близких. Это карта личной жизни. Хорошая карта. Я думаю, что сейчас вы находитесь, возможно, в кругу семьи, вот, с родными близкими людьми, или что-то очень важное в ваших интересах сейчас нужно сделать. Давайте посмотрим через час. Ага. Ну вот, смотрите, здесь шестерка бубновая. Шестерка бубновая – это дорога. Дорога скорая, дорога ранняя, в раннее время суток. Возможно, здесь в ваших интересах нужно вам куда-то поехать, что-то решить. Или же в ваших интересах здесь чей-то приезд скорый. Так, что было? Угу. Король пиковый, благородный мужчина. Ну, это может быть кто угодно, девочки. Пиковый король показывает часто у нас казенных мужчин. Тех, кто носит форму, униформу, врачи, милиционеры и так далее и тому подобное. Также эта карта может показывать людей старшего возраста. Иностранцы часто у меня по этой карте идут. Вот. Еще эта карта может показывать мужчин влиятельных, начальников. Ну, вот такое, да. А может быть, знаете, еще эта карта может показывать короля мечей по Таро, кто Таро любит. Однозначно здесь к вашему интересу идет дорога к королю. Или короля к вам, или ваша дорога к нему. Так, это было, кстати. И что здесь будет? А здесь вот еще один у нас мужчина появляется, король крестовый. То есть здесь два мужчины. Причем один мужчина, король пиковый, падает в позиции прошлого, что было. Другой мужчина падает в позиции будущего, что будет. Будет, девочки, король крестовый. Ну, хорошо, давайте дальше смотреть. На дороге. Слушайте, девочки, ждите здесь встречу. Встречу с королем крестовым и, встреча, возможно, это такое виртуальное понятие. Для кого-то это реально физическая встреча, для кого-то это просто от него какая-то идет весточка, известия. Потому что часто валет показывает как раз-таки какие-то, знаете, как письмо раньше было, почтальон, карта почтальона. Может быть, действительно здесь от крестового короля вы что-то ждете, помощи, ждете какого-то пакет какой-то, посылку, документы, смс, звонок. Вот здесь будет от крестового короля что-то к вам идти, девочки. Вот. Король крестовый, я здесь как бы не углубляюсь, кто это, любовный, нелюбовный, для всех может по-разному проиграться. Но то, что этот человек однозначно для вас очень важный, это здесь как бы 100%. Причем это известие может касаться вас, вашей какой-то тоже дороги, то есть вашего дальнейшего пути. Да? Вот то, что вы узнаете, это будет определяющим для того, что вам дальше делать, как вам дальше действовать. Так, к вечерочку. Смотрите, такая карта, она, в принципе, в перевернутой позиции плохого не показывает. У меня эта карта в перевернутой позиции. Это карта вечеринок,
карта алкоголя. Также это, конечно, карта еще и короля пикового, но он у нас с позиции прошлого. Это интерес, то есть, вернее, встреча с этим мужчиной, да. Вот. Возможно, здесь у вас намечается какая-то встреча. Это может быть встреча и вот, с двумя мужчинами. Это может быть встреча какая-то как вечеринка, да, потому что здесь вот идет карта такая веселья. Неплохо. Два мужчины. Возможно, здесь какая-то новость, СМС, дорога и встреча, и алкоголь. Так, хорошо, посмотрим. Ага, известие. Опять показывает известие. Также туз бубновый может показывать еще какие-то дома. Тоже казенные, знаете, ну такие приятные, богатые дома. Возможно, там. Ну, это могут быть и банки, это могут быть и рестораны, и все что угодно. Но мне такое ощущение, девочки, что здесь у вас что-то такое намечается. Вот. Вы получите, может быть, известие, какое-то приглашение к вашему интересу, и здесь будут два мужчины. Это первый вариант. Для тех, для кого важна здесь встреча с каким-то казенным мужчиной и получить от него какую-то важную бумагу, информацию, здесь вроде бы тоже все неплохо складывается. Если в вашей жизни есть крестовый любовный мужчина, вот тоже он как бы на дороге вам идет. Ну тут давайте дальше посмотрим, мало его карты. Вот. Так, чем дело кончится? Вашей встречей. Чем сердце успокоится. В вашей жизни. Очень позитивный, девочки, расклад. Не вижу ничего плохого. Ну вот крестовый король здесь как-то вот вроде бы как появился, что он будет. Но мы сейчас прочитаем, что он хочет, крестовый, и с чем он идет. Потому что если говорить здесь о благородном мужчине, о пиковом короле, здесь вообще все очень даже неплохо. Есть с его стороны проявление, возможно, нужна какая-то помощь, участие к вашему интересу, или встреча, или дорога. Вот. И здесь она будет, это помощь, здесь будет встреча, здесь нужна информация, какая-то, может быть, крупная сумма денег, встреча к вашей жизни, интерес этого мужчины. И все складывается просто замечательно. Вот если вам нужно здесь решить какой-то вопрос, все супер-пупер. Так, все заканчивается это дамой бубновой. Ну, во-первых, кто такая дама бубновая? Это может быть какая-то, во-первых, бумажная женщина, если это касается пикового короля, да, потому что она рядом с, как бы, с интересом и пикового ложится, да. Возможно, это все в интересах этой бубновой дамы. Может, это ваша дочь, может быть, ребенок ваш, взрослая дочь. Вот вы тут все это и решаете, да, вот эти все вопросы. Потому что как бы подсказка, здесь идет дама бубновая. Давайте мы спросим, что здесь за дама, к чему она относится. Но здесь однозначно что-то завязано с пиковым королем. И возможно, эта дама тоже к вам приедет, и вам нужно какой-то вопрос с казенным мужчиной по поводу хлопот этой дамы. Вам нужно встретиться и решить. Да, может, у этой дамы сейчас какие-то есть неприятности, трудности с бумагами, с деньгами. Посмотрим, что здесь про даму нам говорят. Угу. Так, здесь уже становится интересно, девочки. Почему? Я сейчас объясню. Потому что если эта дама, первый слой информации, если эта дама ваша какая-то, ну, знакомая, подруга, дочь и так далее и тому подобное, и вы в ее интересе здесь что-то решаете с королем пиковым, возможно, у нее здесь учеба, работа, да, какие-то трудности у нее возникли финансовые, и она хочет, чтобы вы ей помогли, и здесь ей нужно поговорить вот с этим вот пиковым королем. Ну, это может быть даже вопросы здоровья, потому что рядом с ней идет карта какая-то болезнь. Это первый слой информации. Но я не могу игнорировать тот факт, что у меня здесь идет король крестовый. И этот король крестовый, он как-то здесь вот так вот вышел у вас с позиции будущего, да, что будет. И дальше как-то этот король здесь, можно сказать, не проявляется никак. Вроде бы как вот он будет, и это отдаленное будущее. Поэтому и вот мне не очень понравилось это сочетание карт, если
представить, что у этого короля, этот ваш любовный мужчина, и у него есть другая женщина. И тогда мне не очень нравится то, что я увидела. Но давайте мы еще раз уточним. Что это за король? Так, это человек, с которым вы расстались. Расстались не очень хорошо. Возможно, потому что был соперник в вашей жизни. У вас были к этому человеку чувства. Вот это то, что карты мне сейчас рассказывают. Что еще карты хотят сказать? Были у вас с ним свидания, было у вас с этим человеком общение. Сейчас пусто. Пусто. Валет выпадает пиковый. Но зачем он появился в раскладе, девочки? От него, по большому счету, он только здесь создает какой-то фон. Я не вижу от него здесь никакой дальнейшей карты. Он просто здесь как-то присутствует. Почему? Давайте спросим, что тут такое? Вы не можете его отпустить, девочки. Это человек, которого вы до сих пор держите в своем энергетическом поле. Но по большому счету вы друг друга зеркалите. Это карта его желания. Понимаете, что здесь происходит? Этого человека в вашей жизни нет. Вы занимаетесь своими делами. Вы занимаетесь здесь делами дамы Бубновой. Вы здесь решаете какие-то свои казенные вопросы. Но этот мужчина, он вас не отпускает, и вы его не отпускаете. Вот что тут самое интересное. Давайте спросим совет у карт. Вообще, что вам нужно вообще, как себя вести эти дни? И что еще вам высшие силы скажут интересного? Так, карта письмо, карта ключ и карта любовь. Хорошие карты, девочки. Ну, во-первых, здесь вы получите какую-то информацию, которая вам будет очень нужна. Вы решите для себя очень важный вопрос, и это будет вам по сердцу. Это то, что вам сейчас надо. Это может касаться как личной жизни, это может касаться как и любых ваших дел. Понимаете? Возможно, здесь какие-то есть и другие дела. Ну, вот такая здесь информация. Здесь еще идет, знаете, у вас карта ожидания, карта время, говорит, что вы ждете. Но я так понимаю, что ждете вы этого Крестового. Видите, девочки, вы его ждете. Но не зря мне вот эта дама уже как бы как вторым слоем информации. Помните, я когда выкладывала, здесь как бы все говорилось про какую-то даму, но это другая. Это первая, которая вам как бы или подруга, или дочь. Потом, когда я увидела девятку крестовую и вот этот король, и у меня мелькнула такая вот вещь. Вот такое ощущение, что здесь какая-то соперница есть. Почему он как-то его не присутствует в вашей жизни, этого крестового? Ну, так карты сложились. И вот действительно, девочки, на дне колоды здесь карта змея. Возможно, этот мужчина, он сейчас не с вами, потому что в его жизни есть другая женщина. Опять карта лиса тоже показывает у нас часто соперниц. Понимаете? А вы его ждете, а здесь карта гора, карта препятствия. Вот в чем дело, дорогие мои. Но здесь решение придет. Здесь придет решение. Если вы ответ на ваш вопрос, опять же, чего бы ни касалось, здесь в любом случае вы получите что-то для себя очень важное. Будет по карте ключ решение, и будет здесь, девочки, любовь будет. Поэтому... Да, этот мужчина сейчас не с вами, но очень хорошая карта идет на будущее. Смотрите, аисты. Аисты — это парная карта, здесь двое людей, да. Это перемены, во-первых, а во-вторых, это карта пары, это карта союза. Ну, вот такая подсказочка, девочки. Здесь негаданно-нежданно выскочила, да? Это как бы уже такой вот как бонус, да, про Крестового. А что касается здесь дамы Бубновой и казенного мужчины, здесь все будет очень хорошо, так как вы хотите, все решится, поэтому не волнуйтесь и не переживайте. Вот такой расклад, девочки, для вас получился. Если нравится, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока, всем до новых встреч.